Привет всем, мои дорогие! Приветствую всех на моем канале. Стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает. Расклад 4 варианта. Я уже записала расклад на один вариант, как в прошлом раскладе обещала, да? И у нас сегодня расклад на один вариант полный. Кому нравится посмотреть, вы можете сравнить, что я сказала в раскладе на один вариант, и кому больше, скажем так, нужно посмотреть на себя, либо еще на кого-то по вариантам. Жду ваших отзывов. Также напоминаю, что у меня связь со мной WhatsApp, Viber, не звонить, только голосовые, либо сообщения текстовые. Пишите, какие у вас проблемы, кто хочет записываться на личный расклад. Благодарю всех, кто помогает каналу материально. Ну и, собственно говоря, не будем терять время, да. Кому нужно, ставьте на паузу, чтобы выбрать, да. Я пока тасую карты, вы выбирайте. У нас первый вариант синее яблоко, второй зеленое, третий вариант темно... Ох, свечи у меня падают. Темно-фиолетовый вариант, видимо, будет какой-то серьезный. У меня аж свечка рухнула. Темно-фиолетовый вариант и стоять не хочет. Так, и четвертый вариант желтое яблоко. Мы посмотрим все по всем сферам, так же, как вот в предыдущем раскладе, который я только что записала на один вариант. Для кого что проиграется. Давно не писала расклады по вариантам. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает по всем сферам. Да? Ваше личное развитие, сфера отношений для тех, у кого есть отношения, у кого нет отношений, сфера работы, кто работает, кто в поиске, кто самозанятый. Ну и совет карт потом вытащим. Да? Поехали. Первый вариант. Синее яблочко. Настраивайтесь, подумайте о себе, либо о том человеке, на которого вы смотрите. Итак, колоды те же самые, которые у меня были в предыдущем раскладе, на один вариант. Итак, кто начал сразу с синего яблока, да, поехали, посмотрим, какая вы. Итак, стучит, гремит, что на пороге стоит у синего яблочка? Вы, ваше личное, да, развитие, ваше личное состояние, отношения, кто в отношениях, кто в поиске отношений, финансовая сфера, работа, у кого есть работа, кто ищет работу, и самозанятые. Советы вытащу в конце расклада. Дно колоды. Что на пороге стоит у синего яблочка? Отношения, у кого есть отношения, кто в поисках отношений, у кого есть работа, кто ищет работу, и самозанятые. Дно колоды. Научись верить. Научитесь верить, дорогие мои, в себя и в то, что все будет хорошо. Что бы ни происходило, все к лучшему. У вас сейчас какие-то коммуникации, вы выходите из состояния повешенного. Из состояния, когда ничего не происходило, либо происходило медленно, либо состояние жертвы. Выбор какой-то влюбленный вы сделали сердцем, да, вы что-то выбрали, вышли из состояния повешенного, как посмотрели на жизнь с другой стороны и поняли, что пора двигаться к каким-то коммуникациям, к какому-то, к новым чувствам, к сотрудничеству, да, и, собственно говоря, идти вперед. Вы сейчас, что на пороге стоит, так... У кого есть отношения, кто в поисках отношений,
у кого есть работа, у кого нет работы и самозанятые. Итак, вы сейчас, мои дорогие, паж кубков, я хочу заняться каким-то творчеством. Я наполнен чувствами, да, и я достаточно позитивно эти чувства в мир показываю, да, очень много эмоций у меня. И пятерка пентаклей, вы сейчас эмоционально понимаете, что меняется что-то в вашей сфере, может быть, финансовой, что-то не получается, либо какой-то хаос наступает, но это все временно. Вы эмоционируете по поводу того, что может где-то не хватить денег, может быть какая-то ситуация, боитесь, что вдруг что-то выйдет из-под контроля, у вас эмоции связаны по этому поводу, но кубковые эмоции – это эмоции все-таки, знаете, хорошие, потому что это добрые эмоции. Да, может быть, чего-то не хватать, может быть, где-то какой-то внутренний конфликт в плане финансов, что-то меняется, да, я хочу, может быть, финансовую сферу, ну и финансовую сферу улучшить, понимаю, что где-то как-то все пройдет не так, да, я боюсь, что вдруг не хватит денег, все будет отлично, переговоры, отношения какие-то, да, коммуникации, все пройдет отлично. По двойке кубков эмоционально, но шестерка жезлов, да, тут же. Я понимаю, для кого-то прям, если рассматривать карту, все ваши отношения и все ваши страхи из-за пентаклей уйдут, потому что вы четко сможете все это реализовать именно на физических упражнениях. Тот, кто занимается, кто слушает и поймет меня, да, на вашей деятельности, да, и вы четко знаете, что вы в этом мастер, вы профессионал. Четко понимаете, что вы пойдете вперед, и вот те страхи финансовые, что что-то не получится, все пройдет отлично. Двойка кубков, переговоры пройдут на высшем уровне, и вперед вы двинетесь. Движение, которое, да, когда человек здесь вот прекрасно, посмотрите, человек занимается тем, что растягивает свое тело, да, растяжка, гармония, стабильность, то есть вы к этому идете, поэтому сильно не эмоционируем, все хорошо. По рыцарю мечей, хоть эмоции и есть, но какие шаги вы делаете, вы осознаете и понимаете, поэтому внутри вас голова работает, эмоции есть, но вы четко понимаете, какие шаги, и дверь у вас, да, дверь открывают позитивные эмоции, благоприятное сотрудничество и выход из стагнации. Итак, отношения. Для тех, у кого есть отношения, это туз кубков и семерка пентаклей. Тут есть два варианта. Вы понимаете, что нужно подождать, может быть, либо слишком долго ждете любви, и как-то все не так радужно, как хотелось бы. Есть чувства, но они такие, да, где-то, может быть, у кого-то на расстоянии по семерке пентаклей, либо ждете проявления от кого-то чувств, потому что все не так радужно, да, как хотелось бы, у кого есть эти чувства. И где-то, наверное, какая-то тихая грусть, что эти чувства не проявляются так, как вам хотелось бы. Не буду сейчас тут вдаваться в подробности, но трактую это вот так. Для тех, кто ищет отношения, вы не берете первое, что вам дают, сразу могу сказать. И к подходу отношений подходите, к выбору отношений подходите как королева мечей. Куча анкет, да, я сижу и выбираю, и лишь бы что не возьму. То есть вы будете отношения выбирать не эмоционально, а именно логически. А что мне это принесет? Вот так. Потому что, может быть, эмоционально, да, у кого-то там, я не знаю, бывшие отношения, да, они не приносят той любви и тех чувств, которые хотелось бы, и не дают той наполненности. Вы все ждете, да, наполнения от этого, а оно не дается у тех, у кого есть. Вы постоянно ждете, что эти отношения вас наполнят, а они не наполняют.
Угу. Это как мечта, что вот она, эта любовь появится. Вот. Так, финансы. И у кого есть работа, вы на этой работе прекратите себя настолько загружать. Вы света белого не видите. Обернитесь назад и посмотрите на мир. Не нужно так. Умеренность, вот прям совет буквально, да, разделите все наполовину и четко баланс между работой и личной жизнью найдите. Не нужно посвящать себя всю работе. Для тех, кто ищет работу, у вас сейчас какое-то состояние переговоров, скорее всего, да, где вы хотите и озвучиваете свои пожелания. Финансовая часть, где-то вы зажимаете, ну и финансов не хватает, и эмоции свои бережете, и очень хотите найти, чтобы для вас общение в коллективе очень важно, да, вы ищете что-то. Вот мне идет, что вам не столько важны финансы, хотя они тоже важны, как комфортное состояние ваше в коллективе. Вы ищете коллектив, в котором вам будет комфортно, где вам будет интересно, да, где будет с кем общаться, где вы сможете проявить свой профессионализм. Я думаю, что да. Смотрите, если вы хотите что-то принципиально новое, вам карты говорят, никогда не поздно, да, показать себя в чем-то, где вы, может быть, ну, не работали по этой сфере, но вы профессионал, да, и вы прекрасно понимаете, как это делать. Скажу на своем опыте, каждые 3-4 года меняю работу на совершенно новый участок, и прекрасно у меня это получается. Поэтому не зажимайте свои эмоции, да, показывайте себя во всей красе. Так, для самозанятых вы тащите свой груз вот этот, и он для вас слишком тяжел. Либо вы ищете того, кто вам поможет, либо по шестерке мечей где-то старайтесь как-то творчески подойти к самому процессу. Не именно как к тяжелой ноше, а именно к тому, что я люблю то, что я делаю, и я даю выход этому. Как-то рекламу какую-то творческую покажите, да, что это не тяжесть, это труд, конечно, но не воспринимайте это как тяжелый труд. Не бойтесь, что у вас что-то не получится. Вам сейчас нужна легкость, открытость, и где-то вот, да, человек стоит на обрыве, играет музыку, смотрит вперед. Воплощайте все свои мечты, если вдруг у вас какие-то есть планы, мечты, реклама себя. Пожалуйста, вперед, и у вас все получится. Итак, 3 карты на совет вам. Ну, отлично. 2 девятки. Девятка кубков. Наслаждайтесь собой. Тем, какой вы, тем, как вы выглядите, местом, где вы живете, тем, что вокруг вас. Да, и вот это вот, что откроет ваши двери, это приведет вас к этому. Девятка жезлов. Позволяйте себе моменты, когда вас никто не трогает, да, побыть одному, помечтать, почитать, заняться тем, что хотите именно вы. Ну и паш мечей, вперед. Какие-то новые обучения, знания помогут вам в новом шаге, да, открыть ту дверь, что на пороге стоит, впустить то, что стоит на вашем пороге. Благодарю вас, мои дорогие, буду рада вашим комментариям. Буду рада, если вы мне озвучите, как все у вас проигралось, проигрывается. И не бойтесь. У вас очень благоприятные карты на то, что должно войти в вашу жизнь. Благодарю еще раз. Итак, зеленые яблочки. Кто выбрал? Подумайте о себе. Да, чего вы, собственно говоря, хотите. А для тех, кто только присоединился, благодарю, что вы со мной. Напоминаю, что сегодня я
Записала расклад такой же, но на один вариант. И можете посмотреть и сравнить, что вам больше проигрывается. Карты падают. Все в ваших руках. Все решения, которые вы принимаете, согласно вашего творчества, они верные. Поэтому вперед, продолжайте это делать. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает? Зеленые яблоки для вас. Вы, ваше внутреннее состояние, да? Что не дает или что дает открыть дверь, что нужно. Так, отношения для тех, у кого есть отношения, для тех, кто ищет отношения. Сфера работы, финансов, у кого есть работа, у кого нет работы, кто ищет. И самозанятые. Такс. И король мечей у нас на дне колоды. Такс. Зеленые яблочки. Что дверь открывает? Вы. Что дверь открывает? Есть отношения. Что дверь открывает? В поисках отношений. Что дверь открывает, у кого есть работа, что дверь открывает, кто в поисках работы, и что дверь открывает, самозанятые. Так, на пороге, ну, если вы мужчина, да, то есть вы сейчас принимаете какое-то важное решение, четко все анализируете, структуризируете свою жизнь, да, собраны, хладнокровны. Женщины, у кого-то на пороге юрист, доктор, мужчина такой, который будет, ну, который что-то важное внесет в вашу жизнь. Вот так скажу, да, мужчина хладнокровный, умный очень, интересный мужчина, да, король мечей, ну, руководитель может быть. Так, семерка жезлов. Где-то вы от чего-то закрываетесь, хотите побыть один, одна, что-то переосмысливаете. Состояние такого одиночества и покоя у вас сейчас. Открываем карты, поехали. И вот они, собственно говоря, вы, у кого есть отношения, у кого нет отношений. Ух ты, есть работа, в поисках работы. Так, самозанятые. Ну, собственно говоря, вы. Повторяет тему из расклада, который я записывала на один вариант. Посмотрите его, вам срезонирует. Внутренние противоречия, либо противоречия с кем-то. Паш Пентаклей, делайте то, что вы делаете. Да, наслаждайтесь каким-то процессом. Даже если вы боитесь, что кто-то что-то скажет про вас, про ваше внутреннее состояние, делайте так, как вам комфортно. Это ваша внутренняя стабильность. И чтобы прийти и уйти от этих противоречий, не слушайте никого. Вот трактую эту карту, посмотрите. Здесь цветущий жезл, который другие люди попытаются перекрыть. Вот дайте ему цвести. Все ваши желания, эмоции, все ваши порывы, я не знаю, вот все, что вы хотите делать, как вы хотите развиваться, это вы. Вот дайте себе быть собой и выражайте себя так, как хотите вы, независимо от того, что думают по этому поводу другие. И вот откройте дверь своему собственному вот этому внутреннему жезлу. Дайте себе расцвести. Двигайтесь. У кого есть отношения, двойка кубков и шестерка пентаклей, все будет гармонично, вам интересно друг с другом, вы общаетесь, наслаждаетесь, но может быть вокруг вас много других людей, но, собственно говоря, может быть какие-то встречи где-то, вы понимаете, что вы, наверное, нашли какую-то гармонию, понимаете, что вы можете отдать партнеру, да, и что он вам дает в ответ. А для тех, кто в поисках отношений, королева кубков, наслаждайтесь собой, и императрица. Ну, собственно, я думаю, что такая женщина чувственная, шикарная, она не может остаться без отношений. По семерке кубков вы мечтаете об отношениях, и я думаю, что вы их найдете для себя.
Где-то какие-то искушения вы искушаете, искушает дьявол, будут в вашей жизни, поэтому поддайтесь этим искушениям, но искушать будете вы. Вы кого-то так зацепите, что человек не сможет пройти мимо. Так, работа. У кого работа есть? Тройка жезлов, какие-то новые планы и паж монет. Ну, вы четко понимаете, может быть, что вам дадут какой-то новый проект. По тройке жезлов какой-то новый путь. Либо будете предлагать на работе, что я могла бы этот проект возглавить. Ну, собственно, у вас все стабильно. Может, не так, как хотелось бы по пажу с зарплатой, но вы понимаете, куда вы можете расти. Для тех, кто ищет работу, четверка жезлов, скорее всего, вы получите оффер, ну, предложение о работе, и делай то, что пожелаешь. Когда вы ищете, пожалуйста, не загоняйте себя в рамки того, что не берите на себя какие-то обязанности, которые вам не нравятся. Вот делай то, что пожелаешь, именно откликайтесь на те вакансии, в которых вы уверены, что да, я действительно хочу этим заниматься, и тогда, ну, по четверке жезлов вы получите стабильность внутри и стабильность именно финансовую. Для тех, кто самозанят, пожалуйста, уберите все свои мысли, страхи. Счастливая новость о том, что у вас все получается, да, какие-то перемены счастливые. Что у нас тут еще может быть? Ваши страхи мешают вашему продвижению вашего продукта. Вы боитесь, может быть, конкуренции, но вы победите в этом. Отстаивайте себя и свою позицию. По восьмерке жезлов наведите порядок в своих мыслях, в своем деле. Четко структурируйте, чего вы хотите делать, чего не хотите. Выбросите, выметите все ненужное и составьте бизнес-план, наверное, да, своей работы, а не сидеть, просто бояться и переживать. По пятерке пентаклей вы переживаете, что денег не хватит, что-то не получится. Ну, собственно, не получится с первого раза, получится со второго. Итак, мои дорогие, 3 карты, да, на совет. И вот она опять, девятка мечей. Уходите от своих страхов. Пятерка мечей. Ну, отличные. Никогда не поздно что-то начинать. И не бойтесь ни возраста, ни отсутствия опыта, ни того, что скажут другие. Еще раз, для вас. Дайте расцвести своей энергии. И выпустите вы себя из ограничений того, что скажут другие. Выйдите на белый свет и посмотрите, да там не страшно, совершенно. Хватит бояться чьего-то мнения. И да, иногда могут быть неприятные ситуации, неприятные известия, неприятные комментарии. И что? Вы слушали и четко понимаете, а я думаю по-другому. Я воспринимаю эту жизнь не так. И вы имеете на это право, потому что это ваша жизнь. И, собственно, да, хорошо. Я сделаю вывод, где-то научусь, как не попасть в какую-то неловкую, неудобную ситуацию, пойду дальше. Ну и внутренний баланс во всем. Пожалуйста, держите. И все двери, которые должны открыться, они обязательно откроются. Благодарю вас, зелененькие. Собственно говоря, если нужны будут какие-то вам советы, выложу номер телефона без звонков, пожалуйста, в комментариях, в каких-то голосовых пишите. Личные расклады тоже там. Буду рада вам помочь, у кого какая-то проблема именно внутреннего характера. Мало ли, не можете вы что-то понять, что-то найти для себя. Прийти к внутренней стабильности не можете. Итак, мои дорогие, для вас все. Темно-темно-темно-фиолетовое яблоко вот не передает ни камера, яркий свет, только необыкновенно красивый цвет. Это ваш вариант. Подумайте, пожалуйста, о себе, настраивайтесь или о том, на кого вы смотрите. Что хочу сказать. Для тех, кто подключился только по тайм-коду, что благодарю вас, что вы со мной, пока я тут тасую карты. Я записала такой расклад на один вариант. Посмотрите его, сравните, что
говорится там, да, что идет, может быть, вам будет полезно. Ну и, собственно, стучит, гремит на пороге, стоит, что дверь открывает для темно-фиолетовых яблочек. Вы, ваше внутреннее состояние, ваша энергетика. Отношения. У кого есть отношения, у кого нет отношений, кто в поисках. Работа. Что дверь открывает? У кого есть работа, что дверь открывает, кто в поисках работы, что дверь открывает, самозанятые. Оп. И у нас тут двойка кубков. Итак, что дверь открывает вы, что дверь открывает, у кого есть отношения, что дверь открывает, кто в поисках отношений, что дверь открывает, у кого есть работа, что дверь открывает, кто в поисках работы, и что дверь открывает у самозанятых. И дно колоды у нас пустая карта. Двойка кубков. У вас какие-то коммуникации, у вас какие-то отношения, коммуникации любого плана. Все складывается достаточно стабильно. И все переговоры, да, все договоренности, все пройдет отлично. Итак, открываем все карты. Итак, поехали. Вы сейчас в состоянии какого-то страха. Мысли преследуют вас постоянно, что что-то не получится. Рушится что-то в вашей жизни, от этого вам страшно, да, потому что большие перемены. Ну и смотрите, башня — это не всегда страшно. Здесь очень интересная башня. Собачка тащит скатерть, да, с праздничного стола, и все падает. Но у вас в руках еще праздничный торт. Не все, собственно говоря, потеряно. И не нужно так убиваться, если что-то рушится. Значит, что-то входит в вашу жизнь. И что у нас открывает дверь, чего вы, собственно говоря, боитесь? Почему вы боитесь этих перемен? Рыцарь монет. Идет ваш новый путь, стабильность. Может быть, какой-то молодой человек и мужчина. Ну, такой как бы не очень прям уж... Вы же видите, не король, но тем не менее, да, дверь открывает некая стабильность, новый путь к стабильности, который вы никак не делали. Может быть, вы зависли в чем-то, и жизнь вас выталкивает, вот так вот достаточно сильно выталкивает. Так, прекратите бояться, примите все то, что рушится, да, и идите вперед, у вас все будет по рыцарю монет, это действительно путь к стабильности. Отношения для тех, у кого есть отношения. Королева кубков. Вы чувственная, наполненная, да, эмоциональная, но вы в этих отношениях просто связаны, чувствуете себя ограниченно, нет какого-то, может быть, развития, движения. Что у вас тут? Десятка мечей. Может быть, как одиночество вдвоем, я не могу из этого выйти, я не могу это закончить. Вот так вот. Не хотите вы. По королеве кубков это могут быть отношения, которые, когда вы в ну, третье лицо, скажем так, в паре, как любовница, да, и понимаете, что это никуда не ведет. Вот сейчас вы четко осознаете, что ваши отношения, да, вы прекрасно себя в них, ну, как бы вы королева кубков, вы женщина яркая, наполненная, да, но вам страшно из этого всего выйти, а выйти хочется. Для тех, кто в поисках отношений, десятка жезлов, вы слишком эмоционально воспринимаете поиск этих отношений. Вы тащите на себе кучу каких-то правил. Вот все. Вот нужно открыть и выкинуть все старое, все воспоминания, всех бывших. Вот все эмоции, которые у вас вызывают бывшие. И тогда вы найдете свои отношения. Ну, потому что просто-напросто, да, как только вы избавитесь от всего старого,
у вас будут силы двигаться вперед. Не тащите, пожалуйста, это все на себе. Не пытайтесь постоянно дождаться, что кто-то бывший вернется, либо я там на старые грабли опять наступлю. Не надо. У кого уже есть работа, прими мудрость мира и смотрите, не нужно пытаться быть хитрее всех, кого-то обхитрить где-то, что-то, может быть, сделать нечестно. Просто подумайте о том, что для вас эта работа. Примите все то, что у вас уже есть. Если вы менять ничего не хотите, в чем вот эта вот скрытность, нечестность, что вас... Семерку мечей раскроем. Туз кубков. Ну, смотрите, у кого, кто мечтает о каком-то повышении, о каком-то наполнении, о романе на работе, еще о чем-то, ну, собственно говоря, вкладывайте только чистые эмоции. Не нужно притворяться, вот так скажу, на том месте, где вы есть, да, показывать то, чем вы не являетесь, либо те эмоции, которые действительно не испытываете. Испытывайте чистые эмоции и общайтесь с людьми так, как, ну, собственно, не давайте слишком много ни обещаний, ни того, что и не берите слишком много от других, да, вот равноценный обмен. Если вам не нравятся ваши какие-то обязанности, честно поговорите, не тащите это все в себе, не копите эту злость, да, вот прозрачность во всем. Это для тех, кто тогда у вас пойдут пути, именно когда вы избавитесь вот от какого-то состояния, когда вы что-то скрываете. Вы просто примите, осознайте и с чистыми эмоциями идите к руководителю, тогда все будет отлично. Для тех, кто ищет работу, тройка мечей, где-то вас, ну, наверное, расстраивает, да, то, что вы не можете, может быть, договориться никак, может, не приходит та вакансия. Знай, чем живут другие. Может быть, вам попробовать все-таки немного другую сферу, уйти немножко в другое. Придумать план и двигаться немного в другом направлении. Либо, может быть, вы сидите и ждете, что кто-то с бывшей вам пообещал работы, или кто-то там из знакомых. Не надо ничего ждать. Вам нужно пытаться идти вперед. Не сидеть на месте и попробовать что-то новое для себя. Не надо. Вот у вас что в отношениях старые грабли, да, что вы... Почему у вас башня вышла, вы все время пытаетесь держаться за старые. Если я не работаю, то я держусь за каких-то знакомых, которые мне что-то обещали. Если у меня отношения, которые меня не устраивают, я пытаюсь вернуться к бывшим. Вы хотите все привычное, а вас жизнь выталкивает в новое. Это говорит, да выйди ты уже наконец. У вас, скорее всего, может быть такой характер, когда вы постоянно в башне находитесь, все рушится. Ну и, собственно говоря, для самозанятых прекратите себя сдерживать, прекратите ограничивать свою собственную свободу, свое цветение вот этого жезла, просто потому, что вы зависите очень сильно от мнения других. Найдите равновесие внутреннее, четко поймите, чего я хочу и как развивать свой бизнес. Итак, совет вам. Ну, тут прям четко, да, можно одной картой смерть. Трансформация вас ждет. Наконец, убрать все старое, да, вымести это все. Восьмерка мечей. Я сижу на остановке с чемоданом, и мне страшно, ужасно, да, темно, страшно, и тень тут такая большая, да, как бы, и придумать можно многого, но нужно выйти из этого ограничения, да, из этих страхов. И я жду автобус, который отвезет меня куда-то в новое место. И дыши полной грудью. Дайте себе, наконец, дышать полной грудью. Ну и дно колоды, король пентаклей. Вы в ответе за свою жизнь сами. Вы свою стабильность должны строить.
Не надеясь ни на каких бывших, знакомых, еще. У вас очень сильно, вот мне потоком идет, что кто-то придет, поможет. У вас есть вы, и вы прекрасны. И вот вы именно сами себе можете создать ту самую счастливую, яркую и вообще жизнь, наполненную такими эмоциями. Вам никто этих эмоций больше не даст, только вы сами себе. Нужно вымести и вынести из своей жизни все старые грабли, да, и выбросить их, наконец, на свалку. Благодарю вас, мои дорогие, и желаю вам стабильных и ярких эмоций в жизни, новых. Желтенькое яблочко для тех, кто выбрал. О, у меня тут на него свечка траву насыпала. Так. Для тех, кто подключился по тайм-коду, благодарю вас, что вы со мной. Напоминаю, что я записала сегодня еще такой же точно расклад на один вариант потоком. Посмотрите его, расскажите, что и как вам проигралось в нем. Оставляю свой новый номер телефона для связи со мной. Не звонить. Ваши комментарии, голосовые, ваши ситуации, запросы на личный расклад можете писать в чате, обсудим, чем смогу, помогу. Вот так. Желтенькие, мои дорогие. Поставлю вам свечу. И поехали. Стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает. Что дверь открывает для желтых яблочек? Вы сами. Ваше энергетическое, да, состояние, ваш потенциал. Что дверь открывает? Отношения, у кого есть отношения. Что дверь открывает? Кто в поиске отношений. Что дверь открывает? У кого есть работа. Что дверь открывает, кто в поисках работы. Что дверь открывает для самозанятых. Ну, колоды король пентаклей. Ну, прям все хорошо. Далее поехали. Что дверь открывает? Вы. Что дверь открывает отношения, у кого есть отношения. Что дверь открывает, кто в поисках отношений. Что дверь открывает, у кого есть работа. Что дверь открывает, кто ищет работу. Что дверь открывает для самозанятых. И туз жезлов. Король пентаклей. Не привязываясь, допустим, к мастям, да, и если вы мужчина, то вы сами идете к своей стабильности, и по тузу жезлов вы двигаетесь к ней прямо вот. Если вы женщина, ну, в вашей жизни может появиться человек, который вам предложит эту стабильность, расскажет, как к ней двигаться, да, этот человек может открывать дверь. Не обязательно, что это там, может быть, это ваш, конечно, супруг, руководитель, да, просто человек, ну, мужчина земной стихии. Либо это вы четко понимаете, а к чему я, собственно говоря, иду, и как мне построить то королевство, да, ту империю, где мне будет хорошо. И у меня есть на это силы по тузу жезлов. Открываем карты, смотрим, что у вас. Вы есть отношения. В поисках отношений. Есть работа. Ищите работу, самозанятые. И поехали. Итак, вы старший аркан смерть и четверка монет. Ну, во-первых, вы сейчас в состоянии эмоционального какого-то и финансового, может, неудовлетворения собой. И четко понимаете, что нужно менять что-то. Во-первых, каждая четверка – это некая остановка, и, наверное, замедлитесь и четко поймите, а что нужно менять в жизни. Потому что жизнь по смерти выталкивает вас на изменения. Вы понимаете, что я устал, я не хочу. Я не хочу тратить свои эмоции, силы, ресурсы на то, как было раньше. И, любимые, берем наш любимый блокнот. И прописываем в нем все, чего я хочу. И
и пишем, ну, собственно, вот я бы хотела вот так, вот так и вот так, чтобы моя жизнь складывалась, да. Когда вы прописываете, вы осознаете это, потому что пора. Не доводите дело до башни. Если выпал старший аркан смерть, вы четко понимаете, что вам нужно меняться. По четверке вы устали от текущего состояния. Нехватка средств, нехватка энергии, это тогда происходит, когда вы, ну, собственно говоря, не меняетесь. Вы вот сидите в этом старом, да, а жизнь вас выталкивает, пока вам столько наводит на мысли о том, что нужно что-то изменить. Если вы не двинетесь дальше, если вы не начнете меняться, то будет башня, будет рушиться все вокруг, и вам придется это делать. Идем дальше. Для тех, у кого есть отношения. Король кубков и паш мечей. Вы пытаетесь эти отношения как-то улучшить, наладить. Изучаете, а что я могу сделать. Подходите, чтобы как-то с этим человеком, наверное, что-то наладилось. Что у вас в отношениях? У вас кризис в отношениях, и вы пытаетесь найти выход, как выйти из этого кризиса. Да? Мужчина по королю кубков – это мужчина, ну, яркий, заботливый, мужчина, который на словах очень много говорит, а на деле, собственно говоря, вы не видите шансов, как с этим мужчиной дальше взаимодействовать. Почему? Потому что, наверное, только вы даете стабильность этим отношениям. А мужчина, он где-то сам по себе. Вот короли кубков, они, знаете, такие. То есть он вроде как на словах-то все красиво, а на деле тащите вы все сами. И вы пытаетесь понять вообще, собственно говоря, нужны вам эти отношения по четверке кубков или нет, хотите ли вы их или нет, достойны ли вы лучшего, да, или вы будете исправлять то, что есть. Так. Для тех, кто в поисках отношений, ну, собственно говоря, двигайтесь. Четко поймите, у вас вообще весь мир. Может быть, подумайте, не хотите ли вы весь мир на ладошке познакомиться с иностранцем. Ну и все в ваших руках. Паж жезлов, вы идете вперед в этом направлении, и все будет отлично, да, и вы эти отношения найдете именно такие, какие вы хотите, потому что по двойке жезлов вы четко понимаете, куда я иду, да, я смотрю на этот мир и понимаю, чего я хочу. Работа. У тех, у кого есть работа, вы на этой работе очень так стабильно проросли уже корнями, но вы на ней света белого не видите. Вы настолько заняты, вы настолько уставшая, или вы пытаетесь прийти, может быть, к какой-то должности, либо тянете эту должность на себе. Но это очень тяжелая ноша для вас. И, собственно, нужна ли вам такая стабильность и эта тяжесть? А не можете ли вы эту ношу, или, может быть, знаете как, у некоторых работа, еще плюс домашние обязанности, переложить что-то на императора и не тащить такой огромный груз. У кого-то может быть и ситуация такая, что вы тащите все на себе, муж может не работать, и для вас и домашние дела, и плюс работа, и вы понимаете, что все, я больше не могу, у меня жизни именно на меня саму не остается. Так вот, переложите эту десятку мечей, да, это вот это вот, то, что вы на себе тащите, то, что у вас занимает все ваше время от зари до зари, еще на кого-то. Поговорите с руководителем об уменьшении ваших обязанностей, если это касается только работы. Для тех, кто ищет, вы настолько боитесь, все ваши мысли о том, насколько страшно сотворить свою вселенную. Вы очень боитесь попробовать что-то новое, либо вы очень боитесь выйти в это новое, да, то есть, а как это будет, либо какие-то ищете обязанности, которыми вы вот только я вот это вот умею, а вдруг, если что-то там будет, а вы посмотрите, дорога-то светлая, лес, да, темный, но вы назад, если пойдете, вот ваши страхи, ваше то, что я вот только умею, а не хочу развиваться, тогда да, вы идете в темноту, впереди дорога светлая, вперед. Для самозанятых пустая карта и десятка монет. Да, собственно говоря, все у вас прекрасно идет. И вы четко понимаете, как строить свой бизнес. И это отлично.
Давайте теперь посмотрим еще 3 карты на совет вам. Счастливая какая-то новость. Принимайте вообще эту жизнь как счастье. Шестерка кубков. Королева мечей. Королева жезлов. Я живу эту жизнь вообще на все 100, четко понимая и осознавая, что в моей жизни происходит, как это работает. То есть я и анализирую, и двигаюсь в этом направлении, и позволяю себе яркость, позволяю себе быть собой по королеве жезлов. Принимайте счастливые новости, будьте готовы к переменам, и любые перемены принимайте с радостью. По шестерке кубков не бойтесь окунаться в эмоции, принимайте свои эмоции ярко, да, вы такая, и гордитесь этим. Благодарю вас, мои дорогие. Жду ваши комментарии, насколько проигралась. Ну и пусть будет вам огромное-огромное счастье.